Салон цветов «Орхидея» открылся в Ульнянске совсем недавно, но уже имеет все, чтобы клиент остался довольным. Небольшой, но уютный и красивый магазин с завораживающим интерьером. Все оформлено изысканно и со вкусом. Наличие товара от комнатных цветов до декора. Особая гордость сотрудников салона – живые цветы. Ведь именно они сопровождают человека всю его жизнь. Без них не обходится ни один праздник, ни одно торжество. Но одно дело тюльпан или роза, а совсем другое – красивый букет. В салоне цветов «Орхидея» опытные флористы в самые короткие сроки Сделают букет любой сложности. Заказ можно сделать по каталогу, а если вы хотите что-то индивидуальное или необычное, с этим тоже нет проблем. Флористы воплотят в реальность любую вашу фантазию. Мы делаем изготовление букетов на заказ любой сложности из нашего каталога или с вашего по желанию скачанного с интернета, со страницы интернета букета. Так что приходите, мы сделаем любой букет, красивый, вам понравится, вы будете довольны. Также мы оформляем свадебные букеты под заказ для невесты, для дружки. И также оформление машины, столов ну и так далее. Любой заказ мы оформляем в кратчайшие сроки. Если нужно клиенту, мы можем доставить букет или цветы прямо на дом по Вальнянскую району. Салон Святого Орхидея находится около дома Зачиняева 20. Ориентир – магазин «Меркурий». График работы с 7.00 до 20.00. Без выходных. Телефон для консультаций 066 55 77 953. 29 серпня голова Вільнянської районної адміністрації Володимир Черленюк провів особистий прийом мешканців на території Максимівської сільської ради, села якої знаходяться більше ніж 30 кілометрів від районного центру. Ця далека відстань зіграла не останню роль у тому, що цивілізація до них завжди надходила в останню чергу. У них і досі немає газу, де-не-де не де тільки є освітлення, а дороги до деяких сіл зовсім у занедбаному стані. Щодо газифікації території Максимівської сільської ради, голова району сказав, що це питання зараз стоїть одним із.

Поэтому вот денег у нас сразу 12,5 миллионов, те, которые посчитали. Облгаз, который брался за это, они посчитали, говорят, нам согласовали только 6 миллионов. Мы можем построить его на 6 миллионов. То есть трубу там 140 самый большой. Mm -hmm. Когда начали мы смотреть, ну, 140, 140 труба в лучшем случае даст ну, раз на кухне и может быть какое-то отопление в частных домах. А дальше? Развитие, никакой перспективы мы дальше с приходом газа сюда не видим вообще. Поэтому мы настаивали на том, чтобы труба была 200, чтобы мы могли дальше строить проект, и потом производство, пищепереработку, все остальное, и, ватр, и Ну, то есть территория у нас огромная здесь на самом деле. Два сельских совета, которые не имеют должной промышленности, которая должна быть здесь, скажем, в переработке именно пищевой. И она сюда появится, и все придут, когда будет инфраструктура. Дорога, вода, свет, все сразу здесь начнет появляться. Поэтому мы настаивали на трубе 200. Чтобы решить вопрос, по трубе 200, денег 6 миллионов не хватает. Начали говорить о том, что давайте будем делить вместе с людьми, чтобы они помогли построить подводящий. Когда начали считать, вышли ну, не очень вменяемые цифры, поэтому все сказали, что люди этого не потянут, мы так делать не, не сможем и не станем. Второй вариант, который рассмотрели, нашли 5,8 миллионов через деньги НАКО. То есть у нас на сегодняшний день, на проект, который уже сегодня есть в Кривоянском сельском совете, в Хижняках, туда заходит фаергаст раз инвест. Вот эти 5,8 миллионов через УПС около администрации. То есть сегодня Сергей Иванович уже там, вот только что буквально мы разговаривали с ним, как раз здесь он сюда звонил Елене Николаевне. Он на этой неделе обещает, что уже будет иметь все бумаги по проекту на руках, согласованные. То есть и я их уже состыковал с Вайргазом, они уже друг друга знают, я их уже познакомил, они должны подписать договор. То есть я этот вопрос постоянно отслеживаю. Після проведення особистого прийому Володимир Черленюх відвідав Максимівський начально-виховний комплекс для вирішення питання щодо спорудження у ній внутрішнього туалету, бо діти зараз вимушені вибігати на подвір'я, а незабаром холодна пора року. Нагадаємо, нещодавно ми розповідали про те, що з тією ж самою проблемою до депутатів обласної ради звернувся Новогуполівський НВК. І вже станом на 1 вересня внутрішній туалет там було зроблено та здано до експлуатації. Хочеться сподіватися, що проблема максимівських дітей також буде вирішена у найкоротший термін. Державної адміністрації Олександром Івановичем Дудкою було обіцяно в Новоупалівському навчально-виховному комплексі побудувати внутрішній туалет. І в короткі терміни ця обіцянка була зроблена. Туалет готовий до 1 вересня. Можна вже дітям не бігти за 100 метрів до туалету, а внутрішній туалет з сучасним обладнанням готовий приймати своїх перших. Поїздка голови району до Максимівської сільської ради відзначилася і невеличкими сюрпризами. Першокласники з багатодітних сімей отримали подарунки, а замовникам державних актів на землю не прийшлося їхати до районного центру для їх отримання. 11 таких актів було вручено прямо у актовому залі сільської ради. Володимир Червенюх сказав, що такі, навіть незначні полегшення для людей, буде робити під час кожної своєї поїздки до сільських рад, бо саме з дрібниць починаються будь-які серйозні справи.